Лишь только ночью можно слышать тот вздох вселенной, что зовет тебя с собой в прохладе чистой, без примеси дневных забот. Лишь только ночью ты услышишь, как листья шепчутся о том, что так узнать всю жизнь стремишься, и что исчезнет утром сном. Вдохнув загадочные тайны и устремив свой взгляд во тьму, сольешься с временем бескрайним, узнаешь ее глубину. И ночь откроет свои грани, от самых светлых своих черт до самых темных и бескрайних, откроет тайны всех планет. Тогда узнаешь, что скрывает ночная эта глубина, что она прячет сны ночные, что охраняет.